И условия будут, там есть ссылка в описании, переходи на канал Картонка и прочитай все условия. Значит, а сегодня мы продолжаем играть в синего, толстого, жирного, вкусного кота, который проходит через какой-то темный лес. Просто испытание, хорошо входить. Я думал, там уже жидкость такая. Я понял. Хорошо, я пельмени разделю, да? Да. Кнопочку нажали. Пельмешка. Открываем ворота и пельмешку. Пельмешку. Нет, надо же пельмешку взять-то. Надо же есть. Все, надо выдать сам. Нервная игра. Очень нервная игра. Падают листья. Он несется через колючку, ему нравится. Вот странный кот. Вообще коты все странные. Он тут глаз. Это шар от этого, от бильярда. Давай. Решил от него убежать просто. Очень хитро. Да. Очень привычно. Пельмешка! Уже третья штука, да? Я успел накопить первую фразу, что я еще мистер. Вот похоже на другую сторону. Давай. В другую сторону. Да, тут наоборот, все поплыли, да. Кнопочки даже наоборот нажимать. Ну что, не срабатывает сознание, да? А знаешь, как в Болгарии говорят «да»? Как они машут головой? Наоборот. Илюш, они говорят так «да». Ты хочешь кушать? Да. Или, Илюш, что? Я тебе говорю, как болгары, ты хочешь пельмень? Нет, не хочу пельмень, не хочу. Вот болгары молодцы. А где пельмень? Давай. Разгони. Что, не нравится вибромассажер? Бока понятие. Он же что, прыжок? Вот ты, молодец. Просто я успел.